Как не чистить посудомоечную машину? Элементарно. Моей посудомоечной машине уже несколько лет. Посмотрите, в каком она превосходном состоянии. Мы все знаем, что постоянно нужно чистить вот эти распылители, вот эти фильтры, но я этого не делаю. Моя посудомойка очищается при мытье посуды, но я в нее кладу абсолютно все, и детские игрушки, даже помою сейчас вот такие грязные сланцы. Главное налить одну супер жидкость, которая предотвращает от коррозии, от накипи все внутренние элементы. И заодно это крутой ополаскиватель для посуды, который предотвращает от пятен, будет глянцевый эффект. Еще у него антибактериальные свойства. С помощью этого средства вам вообще не нужно будет чистить посудомоечную машину. А использовал я самый крутой ополаскиватель для посудомоек от компании Shima. Ссылки оставил в описании.